че вас правильно поняла. И вы говорите это во мне, и не о нем. Потому что здесь я компетентна. Я не хотел сказать, что И вы в конце некомпетентны. концов, Но это уже теоретически, третья встреча, чего на которую работа мы направляет обсуждаем меня, идти с вашего а не писать консультанта. очередную И, возможно, диссертацию потому же что по вы сами идеям. не понимаете свой проект. Я начинаю стопать от людей, которые